траву надо скосить. Рыжиками траву скосили на блюхера. Завтра рыжик здесь скосит. Ешь вдоволь. Идем на рыбалку. Да так просто идем, короче. Лишь бы дома не сидеть. Вот смотрите, какие лопухи огромные. Надо же. Дождь прошел. Дождь прошел. Дождь прошел. На Приморский пляж идем. Там будем рыбачить. Время проводить. Птички чирикают. Ветра нету. Не знаю, как на море. Там волна есть, но поменьше, чем вчера. Жанка песочек ковырял сейчас. Глициния. А здесь балкон такой длинный. На Севастопольскую уже один слой положили асфальта. Наказанно идет недовольный. Рубай, пока не скосили. Рубай, пока не скосили рыжик. Есть, есть. Вкусная трава, да? Роса на ней. Такой свежак. Свежачок полнейший. Хорошего понемножку шевели колодками. Рыбу ловить надо. Какой красивый кус он висит. Насеченного. Висит над забором. Цветам пошел к Чехову память. О, фонтан включили у Чехова. Приморский парк. Слушайте, фонтан включили. Это просто удивительно. Я ведь ни раз не видел, чтобы этот фонтан включенный был. Бля, здесь тюльпаны какие красавчики. Ничего себе. Желтые, красные. Это вообще чудо. Тюльпаны красивые. Тюльпаны самые лучшие цветы в мире. Ялта самый лучший курорт в мире. И рыжик самый лучший в мире. Ты сейчас упадешь туда. Скользко здесь. Джанчик, хулиганчик. Смотри, по цветам не лазит только. Убьют нас. Да, шикардос полнейший.
заметили, что еще ромашки есть. Блин, какие же они красивые, а? В шоке. В каплях. Здесь еще включить фонтанчик, было бы вообще здорово. Дождь прошел, углецы не сколько много, вон впереди утира, углецы не утира. Не свисает над автомобилем. Быстрее проезжай. Что не приснилось, почему-то БНВ меня, джип, что мы купили БНВ, бред какой-то. Это я вовсе не там пошел, балбес. На это дерево соблазнился. Ну ладно. Это улица Ленина. Ну сейчас заодно здесь спустимся. Мы здесь никогда не спускались по этой лестнице. Мне надо было от колоннады лестницы вправо уйти. Я влево пошел. Такая лестница ведет. Приморский парк. Здесь справа, видите, какая беседка. Опера Прима. Здесь овощи продают, фрукты. А нам вниз. Здесь вот тоже фонтанеллу запускать надо. Иди воды попей, рыжик. Мы надолго на море. Иди сюда. Вспоминай, где ты был. Вот вода, рыжик. Какая плитка чистая. После дождя еще не мусоринки, ничего нету, так здорово, ни бычков, ничегошеньки. Приморская набережная. Мой друг, хватит безобразничать. Ну, море нормальное, короче. Начнем отсюда. Потихоньку пойдем туда, в сторону пляжа. Дельфин. Время где-то 2. Форель ловит утром вообще-то. Так, нам залезть придется. Так, буны. Буны вроде не заливает. Море. Море такого цвета, как в фонтане, как будто что-то туда добавили. Ветра нету. Красит он. Рыжик!
Вот одел ее вчера, уже в море столько побывало. А запах все есть еще, представляете? Запах сыра. Рыжик, рыжик. Ай да, я тебя поймаю. Идем. Тут скользко, он боится. Пошли, рыжик. Ну вот, запрыгнул. Я его поддержал. Скользко. Иди, иди вперед меня. Иди, иди, иди туда. Ну иди, рыжик. Иди к удочке. Турист. Не бойся, турист. В другой отсек перешли. Левантовский пляж. Рыжик сгорает, солнышко вышло. Пока не клюет. Пока не клюет, да, рыжик? Вставай, идти надо рыбачить. Так мы не поймаем с тобой, рыжик, ничегошеньки. Идем в другой отсек. Вот мы уже куда ушли. Гостиница «Лето» или отель «Лето», или апартаменты «Лето». Не клюет. Два рыбака сидят. Два рыбака. Только мелких медуз пригнала. Женщина с мужиком купались, он одевается. Вот мы далеко уже ушли. Да, рыжик? Бесподобный фон, рыжик. Рыжик и апартамент. Бесподобный фон. Такая рыжик и апартамент. Пароход и рыба. Пароход. Мухи рыжика закусали.
пляж, видите, какой камушками. Симпатичный пляж. А, дальше там тоже камни. О, тут заходить плохо будет. Я думал, только здесь, у края. Там такие валуны везде, смотрите, видите? Не, здесь ноги сломаете. Ничего себе, камушки. Это у лета. Смотрите, камень какой красивый, как гранит. Рыжик, такие пляжи ты еще не видел? Да и подписчики не видели. Здесь строят. Строят все. Рыбак пришел на ставритку или на саргана. Тут гибкий, еще дальше туда, там пляж гибкий. Зазеркалье. Портальный-то там на самом верхнем этаже. Рыжик уже цветочки разглядывает в апартаментах. Джанку, Джанку, Джанку. Пляж закрыт, купание запрещено, спасение на воде не обеспечивается. Рыжий пас палочку грызет. Занятие нашел. Скучно вот здесь. Привязал, короче, 5 крючков. Вот с первого заброса уже ставритку одну поймал. Играемся с рыбиком. Рыба не клюет, а рыбик. И она играет, но ничего не может делать. Эти рыбы ничего. Друзья, пока.
Уходим мы отсюда. Даже из ковриды перестало клевать. Штук 11 поймал. Одну, на одну рыбку смотрел, рыбку смотрел. И взял ее, съел, короче. С головы начал. Всю трубанул. Море успокоилось. Потише стало. А клевать перестал, удивительно. Вон дирижу в раздолье, в камышах. Вылази, Рыжик. Рыжик. Ты где? Почти пришли, слава тебе, Господи. Дома не любит пить, вот. Никак не напьется, смотрите. Перед домом. Брали еды. Молока ему взял. Рыжик, молока же я тебе взял. Зачем ты воду пил?